Приветствую, друзья! Продолжаю разбирать резонансные события в мире. Давайте пройдемся по разным странам и начну с важной новости, которая касается Гренландии. Визит вице-президента США Джей Ди Венса в Гренландию длился всего лишь 3 часа, но этого времени оказалось достаточно, чтобы разжечь новый дипломатический конфликт между Вашингтоном и Копенгагеном. В ходе своей короткой поездки американский политик резко раскритиковал политику Дании в области безопасности, заявив, что страна делает недостаточно для защиты Гренландии от угроз со стороны России и Китая. Ответ Копенгагена не заставил себя долго ждать. Буквально через несколько часов после отъезда Венса министр иностранных дел Дании Ларс Расмуссен опубликовал видеообращение в социальной сети X, в котором жестко ответил на критику американской стороны. В своем обращении Расмуссен отчитал американского вице-президента за недипломатическую риторику, отметив, что так не разговаривают с близкими союзниками. Цитата: «Конечно, Дания открыта для критики», – подчеркнул министр, «но если быть честным, нас совершенно не устраивает тон, в котором она была озвучена. Так нельзя говорить с теми, кого считаешь надежным партнером». Хотя Расмуссен формально обратился к нашим американским друзьям и всем, кто нас слышит, было здесь очевидно, что его слова адресованы лично Венсу. В ответ на обвинение со стороны Вашингтона министр напомнил, что Дания уже выделила $1 миллиард, это примерно 920 миллионов евро, на усиление безопасности в Арктике, что является прямым вкладом в оборону региона. Кроме того, он подчеркнул, что Гренландия является частью НАТО, а это значит, любые угрозы ее безопасности касаются всего Североатлантического альянса. Несмотря на такую жесткую риторику, Расмуссен дал понять, что Дания готова к переговорам. Он предложил обсудить возможность увеличения американского военного присутствия на острове в рамках соглашения о совместной обороне от 1951 года. Цитата: «Если это то, чего вы хотите, давайте сядем за стол переговоров». Он также напомнил, что с 1945 года Соединенные Штаты Америки значительно сократили свое военное присутствие в Гренландии, но при желании Копенгаген готов пересмотреть этот вопрос в рамках существующих договоренностей. В ответ на слова Венса о недостаточных усилиях Дании по защите Арктики, Расмуссен отметил, что раньше регион считался зоной низкого напряжения, но эти времена закончились. Цитата: «Мы все исходили из того, что Арктика должна оставаться регионом с низким уровнем конфронтации, но реальность изменилась, сохранение статус-кво больше невозможно», – заявил он. Дальше, друзья, хочу перейти к важной новости из Германии. В Берлине продолжаются напряженные переговоры между лидерами партий ХДС, ХСС и Социал-демократической партии Германии, которые в свою очередь пытаются определить финансовые основы формирования нового правительства. Политики стараются сохранять оптимизм, однако реальность такова, что государственная казна, как вы знаете, практически пуста, а запланированные инициативы требуют огромных расходов. Согласно информации, опубликованной газетой Bild, члены переговорных рабочих групп от Союза и Социал-демократической партии обсуждают увеличение государственных расходов до 2028 года. Общая сумма дополнительных трат может составить не менее 350 миллиардов евро. Причем речь идет о расходах, не включенных в специальные фонды и военный бюджет. Какие же крупнейшие статьи расходов? 86 миллиардов евро на здравоохранение. Согласно предварительному отчету, именно этот сектор потребует наибольших затрат из федерального бюджета. Далее 13 миллиардов евро на покрытие пенсионных взносов для членов семей, ухаживающих за родственниками. 55 миллиардов евро на государственные субсидии для модернизации зданий, 40 миллиардов евро на ремонт и развитие инфраструктуры Deutsche Bahn, что включает капитальный ремонт путей и расширение железнодорожных сетей, 20 миллиардов евро на поддержку социального жилищного строительства, что должно помочь увеличить доступность жилья для малообеспеченных граждан, и 9 миллиардов евро на программу поддержки строительства частных домов. Также есть и дополнительные социальные инициативы. Это 30 миллиардов евро на реформу программы родительских пособий, которая может значительно изменить финансовую поддержку семей, и 33 миллиарда евро на инициативу Социал-демократической партии Германии по введению бесплатного школьного и детсадовского питания
с 2026 года. Одна из ключевых фигур переговоров – это заместитель председателя ХДС и министра образования Шлезвиг-Хольштейна Карен Приен прибыла на встречу с позитивным настроем. Она выразила уверенность в том, что стороны придут к хорошему решению и найдут выход из сложной ситуации. В свою очередь, глава баварской группы ХСС в Бундестаге Александр Добринт отметил, что работы предстоит очень много, и на вопрос о том, удастся ли завершить переговоры к Пасхе, ответил с осторожностью. Он подчеркнул, что у сторон сейчас очень амбициозный график, но они настроены двигаться быстро и при этом не упускать из виду важные детали. Переговорщики скрупулезно анализируют вопросы финансирования и распределения бюджета. Как отметил Добрин, задача заключается не только в том, чтобы найти средства на инвестиции в инфраструктуру, но и в том, чтобы правильно распределить расходы. Он также подчеркнул, что важно не просто тратить деньги, а инвестировать их максимально эффективно, чтобы каждый евро шел по назначению. Таким образом, друзья, в переговорах явно ощущается напряженность, так как речь идет о миллиардных расходах, и каждая партия пытается продвинуть свои приоритеты. Однако, пока мы с вами видим, что стороны выражают готовность к сотрудничеству и демонстрируют взаимопонимание по ключевым вопросам. Поэтому остается открытым только один вопрос. Смогут ли они в срок достичь соглашения, которое устроит всех участников новой коалиции? Конечно же, я буду держать руку на пульсе и сразу сообщать вам о новшествах данных переговоров. Теперь давайте перенесемся в Турцию. И следующая важная новость – это волнения в Стамбуле продолжаются. Арест мэра города Экрема Имамоглу вызвал массовые протесты, которые не утихают уже более 10 дней. В это воскресенье вновь сотни тысяч человек выйдут на улицы, требуя освобождения политика и выражая свое несогласие с действиями президента Турции Эрдогана. Сегодня с самого утра уже тысячи сторонников оппозиции начали собираться в районе Малтепе, расположенном на азиатской стороне Стамбула. Это место было выбрано не случайно, так как именно здесь Республиканская народная партия во главе со Özgür'üm Özel'ем впервые со вторника вновь организовала официальную демонстрацию. В своем выступлении лидер партии призвал продолжать так называемый «марш к власти», подчеркнув, что борьба не закончится до полной победы над действующей властью Эрдогана. Толпы протестующих заполнили улицы, многие держали в руках национальные флаги Турции, а также портреты Мустафы Кемаля Анатюрка, основателя современной Турецкой республики и основателя Республиканской народной партии. Люди скандировали антиправительственные лозунги, требовали восстановления справедливости и выражали свое возмущение действиями Эрдогана. Друзья, я напомню вам, что Экрем Имамоглу был арестован 19 марта 2025 года, а уже в воскресенье суд принял решение о его заключении под стражу по обвинению в коррупции. Вскоре после этого последовал официальный приказ о приостановке его полномочий на посту мэра Стамбула. Однако сторонники Имамоглу считают, что все эти обвинения политически мотивированы и направлены на устранение главного оппонента Эрдогана. Несмотря на арест, Республиканская народная партия не собирается отступать. В понедельник Республиканская народная партия официально выдвинула Имамоглу в качестве кандидата на президентские выборы 2028 года. Таким образом, даже будучи за решеткой, Имамоглу продолжает оставаться главной надеждой оппозиции и ключевой фигурой в борьбе против Эрдогана. Эти демонстрации, друзья, уже называют крупнейшими с 2013 года, когда страну охватила волна гези-протестов. Власти пытаются подавить народное возмущение, запрещая митинги и усиливая давление на СМИ. Но оппозиция заявляет, что не отступит. Хотя со вторника официальные протесты не организовывались самой Республиканской народной партией, демонстрации не прекратились. Их продолжили студенты, которые стали ключевой движущей силой сопротивления. Однако теперь лидер Республиканской народной партии Özgür Özel объявил о новой стратегии протеста. В интервью французской газете Le Monde он заявил, что митинги теперь будут проходить на регулярной основе. Каждую субботу в одном из турецких городов и каждую среду в Стамбуле. Власти жестко реагируют на массовые выступления, несмотря на официальные запреты. Тысячи людей выходят на улицы, требуя освобождения Имамоглу и выражая протесты против Эрдогана. В ответ полиция разгоняет данные митинги, а силовики массово задерживают активистов.
По данным Министерства внутренних дел Турции, на данный момент задержано уже почти 2000 человек. Такие действия власти затронули не только протестующих, но и журналистов, которые освещают данное событие. Турецкие власти усилили контроль над средствами массовой информации, ограничив вещание ряда независимых изданий и блокируя репортажи о протестах. Глава Республиканской народной партии Азгюр Озел настроен решительно, он не верит, что массовые аресты смогут сломить дух протестующих. Напротив, он рассчитывает, что действия власти ослабнут, поскольку они осознают, что насильственное подавление митингов не приведет к прекращению. Но даже если этого не случится, Озел заявил, что готов идти до конца. Цитата. «Если понадобится, я готов провести 8-10 лет в тюрьме». Он подчеркнул, что если сейчас народ не будет сопротивляться, то в будущем в Турции может больше не быть выборов. По его словам, если Эрдоган окончательно уничтожит политическую конкуренцию, страна превратится в авторитарное государство, где голос народа больше не будет иметь значения. Как видите, друзья, арест Имамоглу стал триггером для крупнейших выступлений за последние 11 лет, и, судя по всему, волна недовольства только набирает силу. Протестующие готовы выходить на улицы столько, сколько потребуется. И теперь вопрос стоит ребром. Удастся ли властям подавить протесты, или Турция вступит в новую эпоху политической борьбы, которая может изменить будущее страны. Вот такие на сегодня новости и политические кризисы в мире. Трамп хочет захватить Гренландию, в Германии новая коалиция бросается деньгами налево и направо, а в Турции бушуют протесты. Буду ждать ваши мысли в комментариях по каждой теме. Обсуждаем, спорим, ищем истину вместе. Спасибо за просмотр и лайк. Подпишитесь и включите колокольчик, чтобы не пропускать новые анализы резонансных событий. До встречи и хороших вам новостей.